будете принимать участие в эксперименте, qui ne pouvait se réaliser qu'en... который мог случиться только в этом месте. Qui ne pouvait se réaliser qu'ici, parce qu'en fait c'est Jean-Luc Brisson, quand il est venu ici, il a regardé le ciel et il a eu l'idée de manger les nuages. Потому что человек Жан-Люк Брессон, который придумал этот проект, он вдохновился большими облаками красивыми, которые нависают над этим местом. C'est pour ça que vous allez participer à la création de ce nuage. Поэтому вы все будете принимать участие в создании нашего звездного Il faudrait 4 personnes. небесного неба. Mais il faut que vous vous mettiez devant la table là, sinon ça va pas le faire. Находится только здесь, а вот по всему всей длине, потому что вот это все небо. Il ne faut pas oublier que la première chose qui se passe dans une journée, c'est le lever de soleil. И, конечно, первая вещь, которая случается в небе, это восход, конечно. Et que le lever de soleil, je vais proposer à 7 personnes. 7 человек, создателями восхода. Ici. Восход вот в этой части. Dans cet œuf, vous avez un lever de soleil. И в этом маленьком яйце находится целый восход солнца. Un lever de soleil est une chose délicate. Это очень аккуратная, деликатная вещь. Il faut très très doucement. Voilà, parfait. Doucement, doucement. Аккуратно. Вот, выливаем. Выпускаем наружу. Magnifique, formidable. И сейчас это еще не все. Вот у нас солнышко. Ok. Пока восстановим таким образом. Et là, vous crevez. Теперь выпускаем солнце. Voilà. И вот смотрите, вот Vous êtes en train, vous avez créé le premier jour. и вот ваш первый день. И несут нам дождь. C'est-à-dire le cumulus blanc, ça se transforme toute petite petit à petit en gris. То есть белый кумулус хорошей погоды, перистые облака хорошей погоды, они трансформируются в кучевые облака дождя, дождевые кучевые облака. Et chez nous, en Provence, je ne sais pas du tout si en Russie ça se passe, mais quand le ciel devient très noir pour avoir un immense orage qui dure très peu de temps, le nuage est de cette couleur, noir intense. И у нас в Провансе, как происходит у вас, но небо, конечно, такой темный цвет, все очень темно, как примерно это облако, которое мы сейчас рисуем. Вот гроза. Partout dans le monde, Везде в мире, après le mauvais temps, il y a toujours le всегда beau temps. после грозы наступает хорошая погода. Vas-y, fais le beau temps. Вот у нас вестник хорошей погоды. Il y a le beau temps, le lever du soleil, Восход солнца у нас есть на нашем небе. et au bord de la mer à Marseille, il y a les couchers de На soleil. берегу моря, естественно, у нас закат солнца, который такую краску принимает. Les couchers de soleil qui sont toujours et pratiquement dans les oranges et rouges. И в Марселе именно вот такие вот цвета окрашиваются каждый день, когда солнышко заходит.
Et puis il y a une autre particularité pour les nuages, Еще другая особенность облаков. ça représente souvent les histoires dans la vie des gens. Они представляют собой целую историю в жизни людей. Il y a des fois des ciels qui sont beaucoup plus roses et beaucoup plus tendres, Иногда небо очень такое нежное, пастельных розовых тонов, avec des tout petits cumulus. совсем маленькими облачками, которые называются кумулюс. Le début de la journée, la fin de la journée, Начало дня, le milieu de la vie. весь день, который представляет целую историю. Mais le ciel, c'est comme une immense cuisine, И небо — это целая большая, огромная кухня. c'est-à-dire que le vent balaye, Что означает, что есть еще ветер, который все время это все перемешивает, все меняет. Облака никогда не стоят на месте. et ici autour de cette table, И сейчас вокруг этого стола. c'est vos mains qui saura le vent. И это ваши руки, которые придется этот ветер, который все перемешает. Не узнавайте. Так, кто решится сначала? Если это не земля. Et vous allez pouvoir pour la première fois de votre vie manger le ciel. И, может быть, первый раз в жизни, и, может быть, и, конечно же, вы сможете сейчас наконец-то попробовать небо. Облака. Bon appétit! Спасибо.